28 квітня на базі спортивно-оздоровчого комплексу відбулися змагання з акватлону, що включали в себе два етапи плавання та біг. Змагання проводилися в декількох вікових групах від 3 до 11 класу, а також абсолютна першість, в якій взяли участь і дорослі. Сегодня мы проводим соревнования, чемпионат города открытый по акватлону. Эти соревнования в нашем городе стали уже традиционными, четвертый раз мы проводим сегодня. В акватлон ходит это плавание и бег. В этих соревнованиях у нас обычно участвуют ученики детско-юношеской спортивной школы отдела образования. И в последние годы к нам начали приезжать из других городов участники. В том году у нас были Кировоград, Александрия, Днепропетровск. В этом году соревнований больше по Украине, то только самые близкие Днепропетровск приехал к нам. Но тоже дети сильные, подготовленные. И хотелось бы отметить, что уровень соревнований, уровень подготовки детей растет с каждым годом. В этом году у нас добавилась секция плавания под руководством Саенко Алексея Николаевича. Более 20 спортсменов выступили на этих соревнованиях э, от этой новой секции для нашего города. Традиционно участвуют секции восточных единоборств, секция легкой атлетики. Э, соревнования проходят на хорошем, высоком уровне, с хорошими призами. У нас все дети уже знают их и, в принципе, готовятся с удовольствием. В основном эти соревнования, конечно, направлены на развитие общей физической подготовки у наших детей города, потому что это не профилирующий для большинства вид, но очень хорошо развивающие их способности. Хотелось бы, конечно, анонсировать для жителей нашего города еще те мероприятия, которые у нас пройдут в мае. Это в первую очередь будет традиционная легкоатлетическая эстафета среди учебных заведений города. Пройдет она 7 мая в 15.00 на площади Ленина. Она посвящена годовщине Великой Отечественной войны. Это тоже традиционные соревнования, которые у нас уже десятилетия проводятся в городе, если я не ошибаюсь, 60 какого-то года, 63, по-моему. Также пройдут соревнования, тоже они традиционные, это по военно-прикладному многоборью среди школьников. Они уже пройдут после праздников, после 12 числа. Также хотелось анонсировать заранее, это 1 июня будет традиционный всеукраинский легкоатлетический пробег по улицам города мы ожидаем больше 200 участников. И, естественно, будет 9 мая большой спортивный праздник на стадионе по многим видам спорта. Это и футбол, и волейбол, и настольный теннис, и шахматы, и большой теннис. То есть масса-масса видов спорта, которые посвящены годовщине Великой Отечественной Отже, шановні жовтоводці, запрошуємо вас до спортивно-оздоровчого комплексу. А про заходи, що пройдуть на травневі свята, ми повідомимо окремо у спортивній афіші.